Да, Диана, ты сегодня на день рождения пойдешь какой-то кикиморой болотной, а не Дианой. Макияж не сделала нормальный, волосы в порядок не привела. Ужас какой-то, а не день сегодня. Груш, ну что, ты готова? Я уже накрасилась. Ну как ты накрасилась? Почти. Я готова. Диан, а ты готова? Да, Груш, я уже готова почти. А ты готова? Груша, это ты? Ничего себе, ты, конечно, забацала прическу и макияж. Надо было и мне сделать, а то посмотри на меня. Я вообще сегодня как-то не удалась. А то, я на день рождения буду самая красивая. Диана, кстати, а где эта малявка? Настя, выходи же быстрей. Мы на день рождения не успеваем. Вот точно, день рождения. Я забыла, но на день рождения все равно пойду. Настя, это говорит о том, что нужно вовремя ложиться спать. Настя, ты реально что ли в этом виде пойдешь? Надо было просто не кино вчера смотреть, а рано спать ложиться, ясно, чтобы сегодня собираться. Кстати, Груш, а ты приготовила подарок Маше? Мы с Настей Микки Маусов подарим. Я беленького купила. Девочки, точно подарок. Я его купила, но забыла у бабушки. А к бабушке ехать 2 часа. Что же теперь делать? Я не успею подарок купить. Ну привет, девочки. Так что, вы на день рождения идете? Мы уже за вами. Костя, пожалуйста, поедь купи подарок. Я забыла его у бабушки, а к бабушке ехать ровно 2 часа. Кость, ну помнишь, я там тебе пирожки и конфеты давала? Кость, пожалуйста, выручи. Начинается. Стоп, Груша, какой подарок? Поподробнее. Ну, Костя, Груша забыла подарок у бабушки. Поедь и купи подарок. Ну как она без подарка пойдет на день рождения? Так и быть, девочки, с вами одни проблемы. Ладно, Костя, поехали за подарком. Так, Груша, что покупать? Костя, ну не знаю, там цветы купите или еще что-то. Кстати, Маша очень сильно любит бусы красного цвета. Купите бусы ей и цветы. Да. Груша, а деньги я что, за свои буду покупать? Вот, Костя, ладно, на. О, так тут и нам чуть-чуть останется. Все, поехали. Мальчики, только постарайтесь побыстрее, пожалуйста. День рождения через 30 минут. Девочки, давайте быстрее, собирайтесь. Диана, вот смотри, Груша красивая. Сделай мне хотя бы хоть какую-то прическу. Настя, кто бы мне сделал? Ты посмотри на меня, я тоже не успела ничего сделать. Так, на, держи свой подарок. Хоть бы мальчики успели подарок купить. А мне Маша такой подарок в том году подарила. Он такой классный, а я... Кость, да я за рулем. Дима маленький еще. Маленький, взрослый нашелся. Дима, пристегивайся, поехали. Пристегиваюсь. Кость, давай подарок не купим, а все деньги себе заберем. Дима, ты что, знаешь потом, что Груша с нами сделает? Ладно, поехали за подарком. Так, Костя, давай через лес, так быстрее будет. Дима, через лес троллей как-то страшно, уже темнеет. Костя, что ты боишься? Наоборот, экстрим. Так, Костя, музыку погромче. Костя, ты видел? Это кто? С палкой. Дима, а кто? Не знаю, наверное, тролль. Костя, в этом лесу не водятся тролли. Дима, смотри, она на нас смотрит. Костя, давай быстрее, поехали. Куда поехали? Она дорогу перекрыла. Костя, мне страшно, что теперь делать? Дима, ну это ж не тролль, видишь, курточка, капюшон. Это девочка. Пойдем спросим, что она хочет. Ну пойдем. Девочка, что тут по дорогам ходишь? Дай нам проехать. Да, мы за подарком торопимся. Не дам проехать. Девочка, ты что такая наглая? Нас Груша за подарком послала. А ты знаешь, кто такая Груша? Всем попадет. Ага, Груша огонь. Так что лучше отойди с дороги.
Нет, не уйду с дороги. Это капец, вышла тут какая-то с палкой, с тряпкой на палке и не дает нам проехать. Костя, может она хочет, чтобы мы ее подвезли? Сейчас спросим. Девочка, может тебя подвезти, куда тебе надо? Девочка, не молчи, говори. Если тебе надо, мы тебя подвезем. Возьмите меня на день рождения. Тебя на день рождения? Мы даже лица твоего не видели. А, вышла с леса тролля, еще на день рождения хочет. Ладно, Кость, берем ее с собой, другого выхода нету. Ладно, девочка, садись, а то мы торопимся. Груш, ну вот это вообще с твоей стороны некрасиво получается. Забыла, значит, подарок свой у бабушки и отправила мальчиков с новым подарком, а их до сих пор нет. На улице уже темнеет. Мы во сколько на день рождения пойдем? Нас уже ждут, наверное, там. И мальчики не на связи, они трубку не берут. Даша, это из-за тебя мы не успели купить Маше подарок. Да ничего, Настя, мы к девочкам прилипнем, типа мы с ними подарок купили. Ладно. Девочки, кажется, я догадываюсь. Мальчики, наверное, скоротили путь и поехали через лес троллей. Точно. А в лесу же связи нету. Мальчики, побежали! Наконец-то. Быстрее. Даша, Настя. А вы тут какими судьбами? Да, реально. Вообще-то нас Маша тоже на день рождения пригласила. Да, и мы за вами зашли. Понятно. Ладно, заходите, девочки. Но мы не можем пойти на день рождения к Маше. Да, потому что мальчики уехали за подарком, они, походу, скоротили путь и поехали через лес троллей. Ой, хоть бы их там тролли не похитили. А у вас что, здесь лес троллей есть? Да, девочки, вы что, не помните? В прошлом году моя подружка Настя пошла гулять в лес троллей и не вернулась. Ее, наверное, тролли похитили. Все, девочки, у меня паника. Теперь ни мальчиков, ни подарки. Их, наверное, тролли похитили. Так, девочки, успокоились, выдохнули. Давайте пройдем в дом. Если мальчиков не будет через 5 минут, будем принимать меры. Да, согласна. Пойдемте, девочки. Да, у Маши такие всегда день рождения крутые. Да. И, наверное, мы на него не попадем. Вот повезло тем, кто попадет туда на день рождения. Такие прикольные. Да, все из-за мальчиков. А вообще, Куша, это все из-за тебя. Как можно было подарок забыть у бабушки? Мальчики! Ура! Мальчики! Мы так переживали за вас! Груша, это все из-за тебя. Если бы ты не забыла подарок у бабушки, все было бы нормально. Мальчики, да ладно вам! Где подарок? Да, реально. Нет подарка. Мы не доехали до магазина. Почему? Вот кто нам помешал. А это кто? Не знаю, мы ехали через лес троллей, она выбежала, не давала нам проехать. Да, дорогу перекрыла, а потом еще говорит, я с вами на день рождения пойду. В смысле? Девочка, а ты вообще кто? Ладно, мальчики, заводите ее, давайте. Да. Чувствую, на день рождения мы сегодня не попадем. Это точно. Девочка, давай хотя бы познакомимся. Я Диана. Я Настя. Я Груша. Я Даша. Я Настя. А мы Костя и Дима. А тебя как зовут? Я хочу есть. Дима, Костя, а где вы ее нашли? Лесу троллей. А вдруг это тролль? Да нет, у нее же уши не торчат. Ну да. Дима, иди посмотри, может там у нее что-то вкусненькое. Я думаю, что там еда троллей. С кем поделиться? Я не жадная. О боже мой, бедненькая девочка, это что, вся ее еда? Девочки, не переживай, тебе сейчас борща дам, котлеток подогрею. Груша, что ты такая добрая? Как нам, так идите домой. Ага, ни котлет, ни борща. Так, ладно, ребят, хватит спорить. Слушай, девочка, рассказывай свою историю. Может, тебе какая-то помощь нужна? Да, Мы поможем. Да, Девочка, кто ты, откуда? Как ты вообще оказалась в лесу троллей?
Год назад я пошла в лес троллей, потому что там растут красивые цветы. Я там собирала красивые букеты, и меня похитили тролли. Целый год я готовила им кушать, нянчила маленьких троллей, и только недавно я смогла от них сбежать. Слушайте, ребят, мне эта девочка кого-то напоминает и по голосу, и по внешности. Слушай, девочка, а покажи свое лицо. Да, убери свои волосы, чтобы мы тебя увидели. Мне тролли не разрешают показывать лицо. Девочка, но мы не тролли, мы обычные дети, как и ты. Самые обычные. Да, давай Покажи дружить. свое лицо. Ребята, я не верю своим глазам. Это Настя! Диана, это та девочка, которая пропала в лесу троллей? Год назад? Да, ребята, это моя подруга Настя! Диана, это правда ты? Да, Настя, это я! Наконец-то ты пришла! Надо срочно позвонить твоим родителям и сообщить такую радостную новость. Ну как ты вообще выбрать с этого леса троллей? Я в шоке! Да, ну у вас радость, но на день рождения мы не пошли. Груша, ну все, что не делается, все к лучшему. Ты забыла подарок, но зато мальчики нашли Настю. Что бы вы без нас делали? Так, Настя, давай, все, мы сейчас тебя накормим. Давай, раздевайся. Это так классно, ура! Давай, садись. Так, давайте, девочки, накормите Настю. Чай сделайте. Я сейчас конфеты. сначала надеюсь. Да, давай. Вот у нас конфеты, здесь конфеты. Да, Настя, ну реально. Надо было думать, что сегодня как день рождения. Надо было распланировать. Девочки, кажется, я догадываюсь. Мальчики, наверное, скоротили пульт. Да, конечно, я вообще в шоке с сегодняшнего дня. Ну, еще раз, еще раз, еще раз, еще раз, еще раз, еще раз.